Всем привет! Я сегодня хочу рассказать про болгарку. Сегодня речь пойдет не о болгарке, а о проводе. Какие бывают проблемы? У меня появилась такая проблема с моим проводом, случилась беда. Вот такая. Провод, изоляция жесткая, сильно жесткая. Она как пластиковая, я не знаю. Вообще провод непонятно. Это провод родной. У меня он лопнул. И тут постоянно он за счет жесткости он как бы крутится постоянно. Он даже вот маленький кусочек. Он вообще жесткий. И я решил, у меня есть болгарка на 180 круг. ДВТшная. Там провод мягенький. Вот такой. Вот такой. Крути как хочешь. Он как резиновый или силиконовый. Я пошел на рынок. Нашел вот такой провод. Я не помню, как он правильно называется. Силиконовый или резиновый. И поменял на болгарки. Теперь у меня вот смотрите. Я кручу как хочу. Он мягенький, хороший. На морозе не дубеет, как вот этот. Вот этот поначалу тоже был такой, типа, более-менее мягенький. Только в мороз. Вот это что с ним случилось. А вот этот мягенький, хороший. Тут сечение побольше вроде. Я брал. Я как бы сильно толстого смысла нету. На нем написано. Этот я не знаю насколько. Но вот этот я сейчас найду, насколько я находил. Так, вот ее маркировочка. Сейчас сфокусируется. Не хочет. Вот. ДКЗ. Вот ДКЗ. КГ. 2 на 0,75. Сейчас фокусируем. ДКЗ. Вот это КГ 2 на 0,75. Вот такой провод. Он мягкий. Как бы, я не помню, или резина, или силикон. Он такой. Так даже берешь, он мягенький. А вот это даже сложно распустить. Он как, не знаю, как это назвать. Вообще-то не провод. Вот, скрутил. Вот этот я скрутил. Все. Выравнивается. Хороший провод. Здесь я запустил. Как бы мне было вот так. Я сделал колечком. И затянул. А здесь вилку использовал пока старую. У меня термоусадка есть с термоклеем. Я в 2 слоя опустил, как бы нормально. Надо было, может, сюда больше. И так пойдет. Нет, потом куплю другую вилку-то и все. Вот так работает. Отлично. Плюс провод я сделал где-то 3,5 метра. Чтобы подлиннее был. То это весь вот этот, видите, раз кусок. И второй. Он сколько, сейчас вам скажу. 1,5 метра где-то. Как бы маловато. Я сделал 3,5. Вот. Вот такая. Сейчас
Сейчас я вам покажу. Вот. Здесь 3,5 метра. Удобно. Видите, как хотите распутать. Без проблем. Мягенький провод, хороший. Вот такой у меня на другой болгарке я решил заменить. И показать, кто мучается с такими проводами. Вот это у меня болгарка Протон. Вот такая болгарка. Вот ее модель. Она с таким плохим проводом шла. Ну, я вот устранил эту проблему. Покупайте, меняйте и устраняйте вот такие проблемы. Всем пока, спасибо за просмотр.